20 июля поступил звонок на горячую линию самообороны Черниговщины. На центральном рынке были замечены пару подозрительных людей, которые как бы с антиукраинской и пророссийской агитацией, да, то есть ходили и по центральному рынку, что -то, помимо того, что они еще и что-то искали, покупали какие-то вещи. Но заодно и проходила словесная какая-то агитация. Люди не безразличные заметили и позвонили к нам. После этого группа, ну так совпало, что этой группой оказался замкомандира и командир, сам Николай Кривулька и Владимир Константинович Федоров. Приехали сразу по словам или по направлению продавцов был обнаружен один из них может второй вроде бы скрылся а того кого как бы подошли спросили он естественно начал говорить что я местный я сам из городни но потом уже как бы при более тщательном опросе то есть выяснилось что у человека нет с собой никаких документов был явно выраженный российский акцент, тест таким, то есть то, что были, ну, вызвало подозрение. Задержали ждали, естественно, милицию, вызвали же милицию. Пока его вели туда, там был определенный уже опрос, что он делает, почему. Сначала, естественно, был э, осмотрено, э, что у него в наличии. Он стал срам, сам предлагать деньги. Вот. Хотя его никто не просил, естественно, они сказали... Наши самообороновцы сказали, зачем нам ваши деньги. При обыске было обнаружено, что кабура из-под э, пистолета пустая, правда, была. Потом уже, когда в милицию отвели, выяснилось все-таки, что он действительно где-то проживал в Городянском районе. Э, сам э, оказался жителем России, то есть гражданином России. И с 2000, но якобы здесь проживает с 2010 года у нас в Городянском районе. После этого милиция, по словам милиции передали в СБУ, а СБУ уже решает вопрос все-таки о депортации. То есть никаких как бы протиправных действий, кроме вот этой агитации и то, что у него был найден камуфляж. Если бы нашли какие-нибудь огнестрельное оружие, даже хотя бы какие-то боеприпасы, уже бы была совсем другая статья. Это, ну, так что его готовят к депортации.